Сейчас мы в центре города, на улице Антониес. И дом украшен ледяными скульптурами, фигурами. Дедушка Мороз. Любуемся красотой ледяной скульптуры. год. С поздравлением счастливого Нового года. Тоже из ледяной скульптуры. И дальше тоже стоят украшения, гномики и снегурочка возле елочки. Любуемся красотой. Улица Антониес. На этой улице все старые здания. Любуемся красотой ледяных скульптур.